Хочу рассказать вам про электрический чайник Polaris Wi-Fi IQ Home. Бытовая техника Polaris. Гарантия 3 года, объем 1,7 литров. Управлять чайником можно из любой точки мира при помощи Wi-Fi управления без дополнительного оборудования. Количество пользователей не ограничено. Английский контроллер гарантирует 10 лет интенсивного использования. Корпус чайника выполнен из высококачественной нержавеющей стали с регулировкой температуры. Функция поддержания заданной температуры воды. Возможность выбрать температуры от 40 до 100 градусов. ЖК-дисплей с подсветкой и сенсорная панель управления. Шкала контроля уровня воды. Блокировка включения без воды. Чайник имеет 5 режимов. Один кипячение, второй разогрев. Это два основных режима, доступные как на панели, так и в приложении. Третий разогрев с удержанием. После достижения целевой температуры чайник будет поддерживать ее 2 часа или до первого снятия с базы. Четвертый IQ кипячение. Вода доводится до 100 градусов, но дольше, чем при обычном кипячении и в особом режиме, который позволяет сохранить все полезные свойства и насытиться кислородом. Пятый – чайная церемония. Тот же разогрев с удержанием, только после снятия чайника с базы. Подогрев воды продолжается. Время действия – 2 часа. Дополнительные возможности оповещения: старая вода, если вода в чайнике была налита 6 часов назад, и мертвая вода, если 24 часа назад. В приложении можно ознакомиться с рецептами приготовления чая. Здесь их всего 100 штук. Функция защита от детей, функция
расписание, функция детская смесь. Более подробную информацию о чайнике вы найдете в моем отзыве. Ссылка в описании под видео.